Пытался бы я реализоваться через ребенка, да ни в коем случае, вы что. Угу. Ну это же жуть вообще, кошмар. Имеет ребенок право на свой собственный путь? Конечно же. Не то, что имеет право, это его там, чуть ли не обязанность прямая. Выбрать свой собственный путь, тот, который ему нравится. Как отличить желание ребенка от вашего, от маминого, от еще каких-то людей? Очень легко. Есть безотказный метод. Слушать ребенка. Угу. Он может ошибаться. Да, пусть ошибается. О, это, это ключевое право, право любого человека На ошибку, на ошибку безусловно. Ошибиться, исправить безусловно. ошибку. И вот здесь в этой связи как раз о профессии. Вот фактически сейчас современный мир устроен таким образом, что каждый человек может поменять профессию ну, до не, несколько раз в жизни. Да. да. Вы допускаете такую. В принципе, мы иногда да, навязываем детям видение. виде А мне знаете, мне вот мы, не так давно я с друзьями обсуждал этот вопрос. Я, в принципе, не понимаю, как можно, ну, вернее, я понимаю, как можно, в 18 лет после окончания средней школы, там, высшей школы. Выбрать. Выбирать себе профессию, то есть там, как минимум, учебное заведение, в которое ты будешь поступать но это дано не всем вот прям выбрать и на сто процентов быть уверенным, что у тебя получится, поэтому многие из нас совершают ошибки вот именно поэтому я право на ошибку будучи ключевое право в принципе да будучи простите обладателем красного диплома по специальности банковское дело ОДЕССКОГО ГОСУДАРСТВЕННОГО ЭКОНОМИЧЕСКОГО УНИВЕРСИТЕТА ни дня в жизни не проработал в банке вот это вот та история, когда от себя не уйдешь Понимаете? То есть я закончил Одесскую студию киноактера. Это вот три года учебное заведение. То есть это как училище было, театральное училище, по сути. То есть, правда, без отрыва от, Основная. от учебы в школе средней. То есть вот я в восьмом классе поступил, там экзамены вступительные, все как в высшее театральное учебное заведение там, или кино. Надо было, ну, на актерское отделение, то есть надо было прочитать басню, стихотворение, отрывок прозы, там сидела актерская комиссия, набирал курс режиссера, там, Одесского драматического театра, который, собственно говоря, вел нас потом три года. После этого нам выдавали дипломы. Вот. Ну и, конечно, ну, вот, мне это вот мое прямо, да. А кто у вас на банковское дело Вот, правильно, Запихнуло. да. Но тогда как-то, знаете, сложно было, ну, как бы страна перестала существовать, которая до этого была, уже там новые страны появились, да, и я вроде как к одной, надо ехать в другую страну поступать, потому что там я рассматривал какой-нибудь Гитис или в ГИК. А тут появился папа, который как-то вот он так меня говорит: слушай, Андрей. Ну ты понимаешь, вот э, в этом абстрактном деле, как актерская профессия, в этом абстрактном деле, нет каких-то четких критериев, согласно которых... Ты будешь успешным. Ты, ну как бы да, вот очень-очень абстрактно, вот. А папа, как выпускник Одесского политехнического института, вот, инженер, Конкретно. там с математическим складом ума, вот, и он мне говорит, если ты пойдешь и поступишь, например, там, в политех, да или уж ладно, бог с ним, там, в этот нархоз, ты вот сдашь математику, например, на вступительном экзамене, если там цифры все будут точные и ответы все будут правильные, то ты получишь оценку, которую заслужил. То есть ты получишь там свою пятерку, условно говоря. И у тебя будет нормальный проходной балл, если ты хорошо подготовишься, действительно, будешь знать ответы на все вопросы, вот, естественно, по точным наукам, да, где невозможно тебя будет слить там из серии, ну, что-то не так. Вот, что-то вы как-то не так прочитали вообще, это вы там не так смотрели, и вообще у вас какой-то там не тот типа, что тогда ты обязательно поступишь. А если вот ты поедешь туда в актерск, на актерское отделение поступать, вот и не поступишь, то тебя ожидает два года армии. Бум! Вот папа в армии служил, он говорит, я служил, но тебе не, тебе не рекомендую, не стоит. Вот, ну и как-то, я не знаю, то ли у меня до давилки не хватило как бы чтобы вот реально воспрять против родителей и сказать так я хочу вот этого но все равно от тебя же не уйдешь понимаете вот на втором курсе я пошел работать на радио вот спустя 10 лет попал работать на телевидении, там я в шоу-бизнесе, я занимаюсь музыкой, ну, в общем, там я, я работаю в медиа, это часть шоу-бизнеса. Вот я реализую, там, даже сейчас, сидя с вами, общаюсь, да, там я сижу перед объективами камер там, и где-то реализую там, свою там, какую-то тягу к публичности или какие-то свои актерские амбиции.